Итак, второй день нашего пребывания на Кипре. Ради бога, будьте осторожны. И это понятно. Поснимаем жестянку. Это просто улица, типичная. Вот кайф, на самом деле, кайф. Я боюсь отравиться. Все, давай. Сейчас мы, наверное, в машину не сядем. Наверное. Она адская сейчас. Наверное. Адская сковородка. Итак, второй день нашего пребывания на Кипре. Первый закончился очень рано. Я никогда так рано не ложился. Мне никогда телефон не говорил, что ты будешь спать 9 с чем-то часов. 9 с чем-то часов! Да я в последнее время часа по 3, по 4. В обычное Все время часов по 5. монтирует, все монтирует, Да монтирует. Да рефлексирует. никак не вымонтирует. Рефлексирует. А, да? Вон там. Сейчас. А вот и водопад, собственно. Шумит что-то. Ой, котенок упала. Да я же еще нет, но страшно. Итак, вернемся. Let's stick to business. Слава богу, по счастливой случайности, если бы не наши товарищи, мы бы и не поехали бы даже в сердце Кипра, в город Тродос. Я так скажу, мы, может быть, бы и не сильно много чего потеряли. Ну, ты... Поэтому это слушать мы не будем. Итак, мы в горах Тродос, и здесь есть что посмотреть на самом деле. Не путайтесь. Сегодня... Ну не перебивай меня. Итак, возвращаюсь. Сегодня мы хотим посетить известный водопад, ну, один из самых живописных, но немногочисленных водопадов на Кипре, который расположен, ну что? Я хочу перебить, ну вот это вот херня. Такой вот по привычке подходишь, блин, а тут нет них. Да. Хочешь за руль, да, садись. О! Красивенькая лужайка, смотри. О, бассейнчик, вау. А это, наверное, и есть этот спа, точно. Вот же он, как выглядит-то. Это вот спа нашего отеля, спа-комплекс. Не помню, как название, сложно. Вот. Итак, а я забыла название. Прикольно. Сейчас, вспомню. Итак, сегодня мы с вами поедем смотреть на водопад Каледония. Водопад Каледония один из немногочисленных водопадов. Высота у него небольшая, всего 13 метров. Но представляет интерес тропа, пешая тропа, которая тянется приблизительно 2 километра вдоль реки с одноименным названием, тоже Каледония. И, соответственно, было указано в мануалах по данной достопримечательности, что нам необходимо иметь неплохую физическую форму для того, чтобы преодолеть этот путь. Ну, мы посмотрим. Значит, не зря же мы ходили в тренажерные залы, качались. Алеша особенно, вот он какой. Косая сажень в плечах. Косая. Ну ладно, спасибо на том, что все 30 километров он будет хотя бы рулить. Ну, давайте поедем. Возможно, что мы сможем еще посетить что-нибудь по дороге, потому что есть, в принципе, куда еще съездить. А меня сейчас пугает дорога отсюда, потому что, когда мы сюда ехали, вот через такие вот щелочки пробираться, где стоит грузовик, осеневоз там говно выковыривает из канализационных труб, и нам надо просочиться, тут обрыв, типа, короче, мне не очень нравится такая вот езда по таким улочкам на машине, которая еле тянет, честно говоря. Ну, вообще говоря, это опасно, и предупреждения неоднократно выдвигаются в интернетах, на всяких форумах и так далее. То есть все говорят, если вы едете на собственном автомобиле, ради бога, будьте осторожны. И это понятно, потому что полосы и разъехаться нужно с, как ты говоришь, осеневозом, да? Осеневоз. Ну, да. Fall is coming. Ну все, погнали! Снимаем жестянку. Немного жести в холодной воде. Это просто улица. Это просто улица, типичная. Короче, мы позавтракали, теперь попытаемся вернуться обратно в номер. Для этого нужно проделать вот такой путь. Excuse me. Sorry.
А, вон. Еще незаметно лестница. Пришли. Посреди леса какой-то лифт. Фиг знает, куда он. Ну, красивый. С панорамными окнами. Погнали дальше. Мы взбираемся на гору Тродос. Да? Мы взбираемся на гору Тродос? Я понятия не имею, я по навигатору. Взбираемся. Пейзажи просто непередаваемые. Ну, вот кайф, на самом деле, кайф. Рекомендуем брать машину и кататься. Здесь нужно ездить. Ну, если вы нормальный чувак. Ну да, если вы как бы драйвер с опытом и достаточно ловкий, с реакцией, с хорошей. Итак, мы стартуем и начинаем свой путь к водопаду. Наша тропа называется Caledonia Natural Trail. Вот она карта. Ну да, вот. Конечно же туда. Если вот А мы почему свернули, так? вот наверх идем. А, Конечно, туда. ну да, мы, в общем-то, правильно вот, типа, по ней начали движение. Не забывай, что у меня тут все. Берем на слабо Алешку. Так. У него там все. Ну как, посмотрим, Да, дотянешь да. ты или нет. Очки ты что не одел? Да, мне, между прочим, с Мавиком тоже нелегко идти. Поменяемся? Вот. Махнемся? Ну пока вроде прямо идти. Еще. Так что я выключу. Хух. I'm really stupid. I'm burning up, I'm going down, I'm in it bad. Don't even ask. Что ты отстаешь, Светлана When Николаевна? I find myself in the middle, in the middle, in the middle. Could you love me more, just a little? Мы срезали. Только вопрос наш нам туда. Нет, это, по-моему, Ну посмотри на карте. Вот. Мы уже здесь. А где до этого были? Да прямо нам туда. Срезали. Чего? Срезали, говорю. When I find myself in the middle, in the middle, in the middle. Could you love me more, just a little, just a little? Overcomplicate, but it's simple, but it's simple, but it's simple. Will you love me more, just a little? Света, уходи, я снимаю. Wait, идем мы всего ничего, но решили остановиться и пару слов сказать про то, какая была дорога. Нормальная была дорога, обычный горный серпантин. Мы с ним уже знакомы, в принципе. Особо мест узких не было, ну, разве что, когда там одна развилка уже на Тродос, когда оставалось там 8 километров. Мы немножко вверх взяли, ну, там уже поуже немножко тропа. Но так в целом очень-очень все приятно. По дороге видели, что убираются специальные люди. Вот. И, собственно, это видно, потому что ни соринки, ни пакета, ни баночки, ничего. Все чисто, аккуратно. Спасибо вам большое. Кипр, мы тебя любим. Надо сказать, что эта уборка на самом деле относилась не вот к этой территории, а, скорее всего, к кемпингу, потому что вот кемпинг там реально был весь убран, там стояли красивые деревья, солнце так падало, тень, в общем, все было красиво. И они вот там убирались, это было вот той территории. Здесь пока тоже мы мусора никого не видели, но посмотрим, потому что в отзывах писали, что встречается.
Кто-то там спускался, типа, мешок мусора насобирал. Молодцы. Пока нормально. When every star falls from the sky and every last heart in the world breaks. Oh, hold me now. When every ship is going down, I don't feel nothing when I hear you say it's gonna be okay. Мы очень хотим пить, и вот мы видим, как откуда-то течет вода. Сейчас, может, даже попьем. Просто отель. А, это его канализация? Ну, не похоже. Вода выглядит идеально чистой. Честно говоря, прямо очень хочется проверить. Надеюсь, ничего с нами не случится. Да нет, пить не будем, но... Я хочу попить. Да нет, потрогать хочешь. Держи, посними, как цвет потрогать. Мавик убери тоже. Положи. Наверное, сейчас скажу. 8. Я боюсь отравиться. Все, давай. Зачем? Света, не надо сальто. Айфоны не сняла. Ну что, думаешь, не залезу? А он, посмотри, на чем он держится-то. Видишь внизу-то? Ну а что? Ну посмотри, один маленький тросичек. Ты что, он полетит и все. Не надо, Света, нет. Ну просто попробуй. Ты посмотри внизу, бревняшка, видишь, маленькая совсем. Не хочется с ВЗРовской страховой кнопкой. Ой, тут такая прохлада, просто кайф. Вообще. Отдохновение для уставшего путника. Потому что очень жарко на самом деле. А здесь температура сразу градусов на 7-10 точно меньше. Но это очень приятно. Очень приятно. Вот я покупался. Какие туда? О, вот это да, вот это кайф. Нереально. Сюда? Любим мы с тобой хотим в чашах купаться, в водопадах, да? Не знаю. Прям специально Так, а что, здесь другой путь, что ли, был? в водопадах. Он весь с такими мелкими колючими струями. Не лезь сюда. Итак, мы спустились. И сейчас мы решили зайти попить кофейку вот в эту вот форельную ферму. Короче, интрига разворачивается просто невероятных страстей. Вот так вот привлекают нашего брата. Мы попали на винодельню, совершенно случайно проезжали мимо. И мы здесь фактически одни, и сейчас нам за 3 евро устроят дегустацию. Как хорошо. А в-третьих, если у них что-то планируется, то они всех по радио предупреждают, все, значит, никто больше не пьет. Вот такой вот у нас навигатор. Кое-как ставим его, чтобы он здесь не падал особо. И по нему ездим. Это программа Maps.me. В простонародье Чима. Я
Я, короче, не туда поехал чуть-чуть, но так тут я и удачно не туда съездил. Посмотрите на эту красоту.